что дает возможность оперативно переносить воздействие между эрогенными зонами, так и для возбуждения женщины. Все стимулируется введение языка в анус. Данная практика подразумевает ввод языка в анальное отверстие, после чего возможно действия, имитирующие фрикции, либо простое ощупывание языком стенок прямой кишки. Метод обычно применяют для подготовки к анальному сношению, так как анилингус позволяет расслабить сфинктер и